Сельский огнеборец. В любое время года, днем и ночью, по первому звонку Николай Иванович готов выехать и вступить в единоборство с одной из самых страшных стихий – стихией огня. В этом деле действительно промедление смерти подобно. Очень часто от того, насколько быстро прибудут пожарные к месту возгорания, зависит спасение не только имущества, но и жизни людей. Вот поэтому машина сельского огнеборца всегда находится в полной боевой готовности. Сам Николай Иванович не очень любит рассказывать про свою работу, хотя за 30 с лишним лет всякое бывало. Выезжал на пожары, спасал человеческие жизни. Были, конечно, и случаи, когда помочь было уже невозможно. Работает Николай Иванович Беляев на совесть, рад помочь в беде, не ждет за этой особой благодарности и дело свое считает простым, обыденным, ничем не примечательным. Как хорошо, что среди нас есть такие добрые, ответственные, надежные люди, как Николай Иванович. Красное Прикамье, 14 марта 2003 года.